Доброго ранку, мої шановні друзі. Сьогодні у нас 18 серпня і розглянемо такі з вами питання. Так, чи витримає зеленський тиск? Чи витримає зеленський тиск від Трампа? Тяжело. Дуже тяжело сделать выбор, принять решение. Дуже тяжело. Плохие приметы и много лицемерия и обмана. че вытримая по умеренности, шо? Колесо фортуны. Приятное удивление, хорошие новости. Вытримая, якась еще и жиночка помогает. Кто там з ним? Урсула, і ще хто Хто там ще їде. Приїхали. Вот карти по умеренности спокойно, тихонько говорять, що так. Але дуже тяжело. Уся жіночка допомагає. Сегодня так, ну и хорошо. Должен вытримать. Чи, Укра... Чи відстоя Украина своей территории? Ну, говорят, перша карта положительный результат. Так, але пізніше. Болезненно дуже. Дуже болезненна і дуже багато негатива, але ось удача. Удача і положительний результат, але пізніше. Подлості багато, егоїзма подлості. Ну тут іде ось завершення, завершення бойових дій, да? завершення. для завершення. Дуже болезненно і дуже багато негатива і враждебности, і подлості, і неудача. Тут все йде як одиночество, і фантазії, говорять. Але пізніше так, щоб всі, я так понимаю, якийсь розрив буде, и неприятна Трудное сражение дуже. Обмана богато. Решение императора. Неустойчивая ситуация. ох, ох. ох. Сомнения. На перекрестке. Конфликт большой. Тяжело. Ну, опять показывают, что это целый сыц, все ворует. Ну, тут вот это первые карты, удача. И ключ в руках откроем в удачу, да? Это говорит, да. Что там, отстоя, да? Украина своей территории. И положительный результат по звездам. Но ну, это пизднейше будет. Чтоб все территории все-таки что-то все, своруют. Ну, все время показывают, как потеря идет. Но пока еще борьба за это. Пока еще будет отстаивать Зеленский. Жиночка помогает. Тяжело, дуже тяжело, рішення вже є. Чи оголосять про мир в Україні до дня незалежності. До Дня незалежності. Да, что пока тут разлад и хаос такой. Опять жинка помога, сила, карта перемоги, силы. По умеренности. Не позднише. Дело венчается успехом. По умеренности это как к этому идем, але вот это ж позднише получается. Решение такое. Вот эти вот карты говорят да, але ж карта умеренности, все. Вот такое решение. Бачите, решают. Вот эти карты говорят, да. Но это трошки, я бы сказала, решение проблем. Проблема будет решена. И карта мира. Но как бы не вот умеренность. Спокойно к этому идем. И как бы чуть позднее. Так бы я сказала. Так, хорошо, хорошо. Чи дістануться Росії під контрольні міста Донеччини? Україні. Підконтрольні Україні. Міста Донеччини. дістануться Росії. Підконтрольні Україні. Карта порабощения. Ні, це ілюзії. Вот карта порабощения. Чудес станутся места. Это иллюзии, фантазии. Не разногласия велики. Не спокойное состояние и дома, дома и успех. Не так. Посмотримся Львив. Что там на ближайшие дни? Львив. Ещё чекая Львив. По обстрелам захист хороший. Дома стабильность. Страхи есть. По справедливости Львив. Так, терпение сверхмеры. Тут укрытие, все, бедственная ситуация, еще может быть прилет Львив. Укрытие и бедственная ситуация. Але дома все, захист дома и по справедливости. Ну, еще какой-то может быть Львов. Винница на ближайшие дни. Еще чекаю Винницу. Все под кон... Неудача что-то тут. Так. Э, э, приятное удивление. Тут так сильный враг, сильный гнев. Лицемерие. Новые перспективы. Ні, Я не бачу по Вінниці, я не бачу. Тут є такий гнів сильний, але все говорять під контролем і карта хороша. Вінниця. поки не бачу, але не розслабляємося. Все може бути. Київ. Київ. На ближайші дні по прильотам. Спекуляція ще. Крис багато. Дуже багато крис у Києві. Так, мстительные, лицемерие и крысы. Киев, Киев прилет, может быть. Прилет, прилет, мечи. Мечи. Так что, обережно, загроза е. Киев. Этот, черкасы. Черкасы на ближайшие дни покажите, пожалуйста, по прилетам. Черкасы. Черкасы тирания. Прилет может быть. Разногласия ще. Ух ты, Черкаси. Тирания и разрушение. Дуже обережно. Черкаси. Чернігів. На ближайшие дни по прилетам. ще чекає? Чернігів. Неприятно якась неожиданность может быть. Но тут помощь, і захист и і договор. Удар. Чернігів. Неприятна неожиданность и удар. Загроза є. Обережно. Место Днепро. Место Днепро по прилетам на ближайшие дни. Неустойчива ситуация еще. Ну, помощь, захист. Страх еще. Помощь, опять помощь. Угу. Так. Враждебность и вседозволенность и укрытие и нестабильность Днепро. Обережно. Якась проблема може бути Надо избегать, говорят, укриття. Якась проблема може бути Укриття. Так, неустойчива ситуація Невежество Загроза ще є. Такого удара сильного не показали. Але не розслабляємося Так, э, кривий ріг, подивлюся. Кривий ріг на ближайші дні по прилетам. Ух ты, тут три карты перемены. Прямо хорошие. Усталость, истощение уже. Так, кривый рих. Прямо завы... Ой, прилет и завышенные требования до кривого рогу. Загроза е обережно. И этот Никополь. Никополь на ближайшие дни. Еще чекая по прилетам. Подвешена ситуация непримиримость, неприятная неожиданность и враг за спиной. И что тут у нас? И дьявол, и неудача, укрытие, угу. Угу. терпение сверхмеры, страхи. Трудное сражение. Загроза Е. Чрезмерный энтузиазм. Никополь. Никополь. Карта конфликта это прилет может быть. И этот, что там, Запорижье на ближайшие дни. Запорижье. По прилетам, по ударам. Запорижье. Так, решение и удача. Решение проблемы и удача. И захист. Ф -ф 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 -ф. Так, Запорижье. Тут такая карта хорошая. Прямо надежно, Захист и восхождение. И карта радости. И Запорижья Дома и что тут? Запорижье. Показывает. И обрыв порабощения. Тут такие какие-то перемены. Прямо хорошие идут. Проблема решена. Все под контролем. Восстановление энергии. Хорошее предзнаменование. Прямо вообще хорошее. И вот этому порабощению обрыв. В гибко в смысле это уже чувствуется. Покровительство. Защита. И успех за Вот такие перемены показывают, а что по обстрелам, по прилетам за Парижем, по обстрелам на ближайшие эти дни, по обстрелам, по прилетам, опять показывают важные изменения, хорошие перемены, как перерождение. Но ну, сейчас сложно. и бедственная ситуация, кризис, ще обережно, але такие перемены хорошие показали за Парижем. Ну и дай бог. Так, Херсон, что там Херсон на ближайшие дни по обстрелам? Ой, Херсон тоже помощи, да? Разрыв отношений, хлопцы там отбивают. Херсон удары, удары еще. Херсон удары, неудача и удар. О -о -о -о, нарушение, враждебность. помощь по печаль депрессия херсон че обережно препятствие там стоит хлопцы все и препятствия стеной стоят не пускают але там еще прилеты удары херсон обстрелы и что там нова каховка еще чекая новую каховку на на ближайшее время нова каховка, Херсонщина. Удачи! Новокаховка тирания. Новокаховка перемена дома и древо рода назад по прямой. Все. Перемена, перемена дома и древо рода по прямой назад. Назад древо рода. Перевернули. так, тирания тут еще. тяжело. До дому Новокаховка. Смотрите, как показали. Вот это перемен... внезапная перемена дома. Вот это древо рода по прямой. Все на место. И вот дом. Новая каховка. Выгодная сделка, приятное удивление, как находка. Удивляться будем. Тут Джинка опять помогла. Опять Джинка. Крысы эти перевернулись, которых надо избегать. Разорванный контракт с ними вот это я могу все решение. Проблема решена. Вот такое решение. И первая карта удачи. Вот такое решение. Новая каховка до дома. Ну, там еще тирания. Еще обережно. А вообще до дома показали четко. Перемена дома до дому. Так, и что мы подивимся Донеччину? Просили Донеччину все ж таки подивиться еще раз. Этот, что там Покровск? Че купуют Покровск? Начну с Покровска, вот так отсюда начну. Покровск, че купуют россияне? Разочарование им там, не, не, помощь, хорошая помощь. Дружеская помощь и хорошие новости. Нет, трусость не уверена, разочарование. И не-не-не. Оккупации не. Помощь хорошая. Прямо раз, два, три. Помощь. Карта радости. И все, решение проблемы. Не, оккупации не. Покровская, оккупации не. Константиновка. Чибуда оккупирована россиянами. Константиновка. Донецкая область. Чего до оккупации? Там бои, прилеты, удары. Завершение идет. И дело венчается успехом. Завершение этих конфликтов. Чаль депрессия. Болезненно. Бьют. Пока нестабильность. С оккупуют? Не захист хороший. Стеной хлопцы стоять. Не. -а. Коса. И завершение этому всему. Скашивают. Там разрушение страшнее, борьба за выживание. Борьба за выживание, разрушение <клёх> <клёх> и коса. Тяжелые бои, а дело венчается успехом. Никакой оккупации я не бачу. Удары, да, прилеты, да. <клёх> так, за Константиновкой Дружкивка. Че будет оккупация Дружкивки россиянами? Покажите, пожалуйста, Донецкая область. Тоже бедственная ситуация кризис. Не на выход. Корабль. Вот эти крысы перевернутые. Корабль. Уход. Препятствия опять. Препятствия. Хлопцы не пускают, не пустят. Никакой оккупации не. Ни. У -у -у. Обманутые надежды им там. Обманутые не. Дружки в коне. Краматорск дальше. Краматорск. Окупуют россияны не не Захист. Неудача, не им говорят ни и захист, великий захист. не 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 Краматорск не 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 все карты не Карта болезни. Хаос, разрушение, карта болезни, больной город. Але оккупации не Неудача им. Истина, препятствие. Краматорск. Прилеты, да. Оккупации не. Пока еще показывают так. Дальше подивимося. И Славянск. Дальше Славянский. Оккупация будет Славянска. Ну, везде корабль. Понимаете? Везде им корабль стоит ЖД. Все под контролем. Прилет, да. По справедливости будет все. Неудача им там и корабль. Отсрочка, отсрочка. Надежно, хлопцы стеной стоять. Не-не-не-не, так осылой, а силой стоять, хлопцы. Окупации не и что там этот лимон лиман оккупируют окуп... россияне лиман донецкая область не не на выход на выход не вот этим жуликом под халимом корабль стена усталость истощение и обрыв не Вот эти подконтрольные места показывают. Оккупации не. Хлопцы не пускают. Даже если один шаг они там сделали в Покровске, куда они там. Чи часів в яр. Все равно наши разбивают и гонять. Но пока карты не показывают. Дальше будем дивиться. Так что оккупации не. А удары, прильоти, да. Тяжелы бои. Ну... Но... пока все на сегодня. Этот э, Скадовск. Я подивлюсь еще. Скадовск, Херсонщина. Где э, оккупация будет в тем уроке? Скадовска. Покажите, пожалуйста. Так. Обнуление. Завышенные требования. Крысы сидят. Крысы сидят враждебно. Вот освобождение идет. Вот. Обнуление и освобождение вот этим крысам. Там еще прилеты, удары. Скадовск. Распад. Все, с помощью, с помощью. И корабль. И освобождение и корабль. Вот этим крысам. Крысам. Которых надо избегать. С помощью. Помощью. Все. Помощь. Положительное развитие, освобождение, корабль. Все, обнуление, освобождение. І вот это з помощью. Вот три карти. Так, і дерево рода назад по прямой. І корабль. Так що я можу сказати, що так. В цьому році. <кхи> так, ну все на сьогодні. Подивилися. Ми такі питання з вами. Новенького там нічого немає. Що там вони будуть рішати? Давид Зеленського должен стоять. Жіночка допомагає. Будемо наблюдати. Дякую вам за перегляди, за увагу, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Будьте здорові! До побачення!